Думаю, с очками будет гораздо лучше. Всем нихао из солнечного Шанхая. Сегодня хочу записать видео о том, как я провожу здесь свои дни, куда пойду, что буду есть, что буду видеть. Поэтому смотрим до конца. Я хочу сделать быстро небольшой обзор на отель, в котором я остановилась, потому что он невероятный. Сервис, еда, дизайн, все. Этот отель в прошлом году занял первое место в рейтинге как самый лучший дизайн-проект отеля в Шанхае. Пожалуй, не буду снимать комнату целиком. Я сниму этот букет, который меня ждал, когда я только заселилась. Он просто огроменный. Вот. Так, ну я считаю, что каждый номер девушки должен выглядеть примерно вот так. Огромное зеркало, чтобы можно было пофоткаться, накраситься. И вот такое вот зеркало. Девочки поймут. Вот, ребят, коротко о том, что такое сервис. 2 часа назад я отдала все вещи в стирку. Мне уже принесли эти вещи чистые, сухие, наглаженные. Упаковали каждую единицу товара, так скажем, в отдельный пакет. Например, пакет для носочков. И все это бесплатно. Лично для меня показатель хорошего отеля — это наличие кондиционера для волос, потому что мои волосы постоянно путаются. И особенно приятно, когда это бренд Le Labo. Очень нравится отдушка у геля для душа. И мое любимое место — это завтрак. Зал. Доступ к нему круглосуточный. Секундочку. Помимо зала в отеле есть еще комната для медитаций. Это, конечно, интересно. Так, ну что ж, ни один поход в Gentle Monster не обходится без покупки. Сейчас будет небольшая распаковка. Теперь мои самые любимые очки. Смотрите на это здание, это просто цветочный. Что за Франция? Очень красиво. Вот такие вот лакшери букеты здесь делают. Обратите внимание на ассортимент. Эти цветы из разных сезонов. Пионы, ранункулюсы, тюльпаны, анимоны, сильба, георгины. Но все они находятся сейчас здесь. Это очень круто. Эх, сейчас бы в Шанхай переехать и поставить эти букеты дома. Чисто случайно нашла эту популярную кофейню. Можно заказать абсолютно любой напиток и получить вот такой вот милый стаканчик с мишкой. Я выбрала матчу. Сейчас буду пробовать. Рядом с кофейней у них есть свой магазин. Сейчас хочу померить пару вещей. Классно они придумали. Например, если мне нравится вещь, но не нравится игрушка, я могу ее спокойно снять. Но вещь мне нравится. Игрушка тоже.
Забрела в какую-то пекарню. Пекарню кондитерскую, точнее. Боже. Я буду пробовать вот это. Анбейкинг, который мы заслужили. Я как человек, который любит моду и стиль, я не могла пройти мимо. Буду сейчас пробовать. Я сохраню этот пакет. Повезу домой на Бали. Обычная пекарня в Шанхае. Выглядит примерно вот так вот. Хотя, по сути, я взяла просто булки. Очень классный брендинг. Очень вкусно, но есть один минус. Они не могут это разогреть. У них просто нет микроволновки. Это плохо. Иду сейчас в Ю Гарден. Очень много торговых рядов. Еды, сувениров. В Китае просто миллион милых магазинчиков. Вот это, например, мыло для рук. Я взяла серого зайчика. А здесь можно выбрать крем для рук. Упаковку можно выбрать цветочную, либо в виде города. Что могу сказать про Ю Гарден? То, что здесь очень много людей и очень-очень душно. Сегодня плюс 35, и это ощущается особенно сильно. Но территория красивая. Приехала сегодня специально в торговый центр ради этого места. Честно, очень похоже на Nudake. Это суббренд Gentle Monster. Очень много стильных людей внутри. Я думаю, попробую какой-нибудь чизкейк. Инсталляция выглядит, конечно, мощно. Какой-то коллапс Sailor Moon. Так, вот такие вот покупки вышли. Сейчас будем дегустировать. Вот такое вот яблочко. Уточка. Поближе покажу текстуру. Какая-то желешка внутри. Непонятно. Нет. Не скажу, что супер, но шоколад вкусный. И чизкейк. Сухой. В общем, утка самая вкусная оказалась. Также в этом торговом центре есть самый-самый популярный, мне кажется, ресторан Шанхая. Обратите внимание на вот этих людей. Это все очередь в ресторан. И вон там тоже очередь в ресторан. Заранее бронировать столики нельзя. И вон там тоже очередь в ресторан. Иду я, значит, после ужина домой и вижу просто вот это вот.
но я не смогла пройти мимо и решила зайти. Я как будто бы попала к бабушке на чердак и открыла ее сундук с вещами, которые она носила в молодости. Посмотрите на это обилие платьев. Посмотрите, какие роскошные цветочные композиции в отеле. Свежих цветов. Безумно, безумно красиво. Что за роскошь на этом корабле? Просто посмотрите. Так, ну... На втором этаже корабля есть приватная комната для приватного ужина. Класс. Какой красивый Шанхай вечером. А здесь я буду жить послезавтра. Вот так выглядел этот корабль. Просто гигантский. Так, время 1 ночи. Я зашла в магазин и увидела это. Просто не могу не поделиться. Не могу пройти мимо. Вот, значит, Russian борщ flavor. Сейчас буду пробовать. Находка максимально, конечно, необычная. Я вам так скажу. Ехала в распиаренное кафе. Стояла в очереди 50 минут. Посмотрите на это. Буду сейчас пробовать. У меня аллергия на гуакамоле, поэтому мне заменили на сыр и томаты. Так, еще одна странная вещь в Китае. Ты можешь просто идти по улице, увидеть охапки цветов, отсканировать QR-код и взять с собой эти цветы. Работало бы это в России? Я не уверена. Заезжаем в новый отель. Завтрак, чай, бранч, коктейли, безлимитный кофе весь день. Окей, это нам подходит. Посмотрите на эту комнату. Просто сплошная панорама города. Вау. Засниму еще, как это будет выглядеть вечером. Но даже днем выглядит прекрасно. Я, к сожалению, не смогу плавать со своей ногой. Упала на Бали с байка. Не могу больше ждать. Хочу показать вам, как выглядит типичный стаканчик для кофе в Китае. Я в шоке. Вот здесь я живу. Здесь тоже можно жить. И вот здесь тоже. Просто какой-то невероятный город. Безумно красивая входная группа. Лотосы, гортензии, фаленопсисы. Вот это я не помню, как называется, но они растут на Бали. Шанхай, конечно, меня поражает разнообразием отелей. Проходите, пожалуйста. Я всегда мечтала о своей гардеробной.
своей квартире, ну ладно, начнем как бы с малого, да? Что тут есть? Ничего. Ванная комната, конечно, потрясающая. Say hello. Hello. Так. Ну, я даже не знаю, что сказать, в принципе. Например, можно посмотреть на себя, либо телевизор, когда будешь в ванной. Серый цвет, мой любимый цвет. И здесь абсолютно все детали серого цвета. Сейчас я покажу еще в комнате. Ну что за вид такой? Здравствуйте. Как бы, да. Это я в Казань отправлю открытки. Ночной Шанхай. Кстати, в мини-баре абсолютно все включено в стоимость. Что интересно, что есть даже овсяное молоко. Так, небольшой обзор бранча. Что тут вообще у нас? Salmon. Извините, не могу говорить. Перезвоню. Вау. Так, ну сладкое я уже не буду. Так необычно, что у каждого номера своя комнатка. То есть все едят не в одной общей комнате, а в отдельных. Так выглядит моя тарелка. Но сэлмоном нас уже бельгийцев не удивить. А вот австралийским стейком... Чувствую себя немного Варламовым, когда делаю обзор туалета. Так, что у нас здесь? Полоскалка для рта, крем и мыло. Я не знаю, как я буду возвращаться в деревенскую балийскую жизнь. Просто посмотрите, какой здесь вид. Вот такой. Принесли завтрак, потому что на часах 5 утра. А завтрак начинается только в 7. Но, к сожалению, нет времени ждать. Потому что самолет в Сингапур уже вот-вот. Запишу небольшое умозаключение по поводу Шанхая. Это невероятный город, невероятный мегаполис, очень чистый, очень современный. Здесь есть абсолютно все, что вам нужно и даже не нужно. Единственный минус, который я для себя вывела, это, скажу по секрету, не очень дружелюбные китайцы. Не все, конечно, но в большинстве случаев довольно грубые, к сожалению. В сравнении с индонезийцами, например, индонезийцы очень открытые люди, всегда тебе помогут, всегда будут улыбаться, всегда будут смеяться. В Китае, к сожалению, не так. Не все, конечно, но большинство людей такие. Второй минус — это отсутствие элементарных английских слов. Да, мой английский тоже не идеальный, но не знать слова капучино, не знать слова hot, cold. Ну и третье — это периодически пропадает связь, пропадает интернет, нужно всегда пользоваться VPN, но как бы тоже с этим можно, в принципе, смириться.